крупнейшая испанская компания фейерверков. Основана более 100 лет назад как семейное предприятие. В настоящее время представляет из себя группу компаний, являющуюся одним из лидеров в пиротехнической сфере. Масштабы бизнеса позволяют команде создавать яркие, высокотехнологичные шоу любого размера и практически в любом месте. Со времен основания является постоянным участником и призером самых престижных конкурсов по всему миру. На международном фестивале фейерверков компания представит красивую историю любви бедной девушки Терезы. Судьба на несколько лет разлучила ее с возлюбленным, но несмотря ни на что, она продолжает верить. Это история о преданности и настоящей любви, рассказанная на языке пиротехнического искусства.
уважаемые гости!